Всем привет, дорогие друзья! Компания Огражелания. Мы находимся в Харьковской области. Здесь мы на поле у нас зимы пшеницы. Давайте посмотрим на зеленую массу с аэросъемки, как это выглядит. Более качественное видео, конечно, с дрона выложим уже в интернет-сеть YouTube. Это, вот у нас это поле. Так, хотел показать вам о том, что какое, какую равномерность технологии Култан дает. Вот мы видим, видите, прям зеленым ковром все поле лежит равномерно, то есть равномерное внесение, что нам дает. Нет у нас желтых полос, пятен и так далее. Сегодня очень сильный ветер. Дрону так тяжеловато против ветра летать. Но у нас большой дрон, поэтому в принципе проблем никаких нету. Давайте чуть выше взлетим. Я хочу Посмотреть, есть ли какие-то поля у нас вокруг. Ну вот даже здесь вот явно видно, я не знаю, что это за поле. Но вот явно видно. Давайте сейчас остановимся, картинка стабилизируется, я вам покажу. Мы видим, видите, какие желтые, то есть светло-зеленые, скажем так, желтоватого оттенка полосы. Это уже говорит о том, что неравномерное внесение. Вот как бы яркий пример, да? Вот мы видим. Все бледно-зеленые, желтоватые полосы, это все недополученная прибыль. То есть на этих местах это видно, что растение голодает, то есть азотное именно голодание. Вот. И здесь будет намного меньше урожая, чем на поле, где равномерное внесение с помощью технологии Култан. Вот. Ну, летим обратно и едем дальше.